вальтра Она, конечно, у нас натерпевшаяся, да? Линейка, чтобы... Я показываю, все, да, что самое там показываю глубину главное то Да, самое главное. на можно с кабины глубину регулировать. Ты видишь, с кабины глубину ты ставишь. Раз, сорок, Мы сейчас проверим. Получается, честно, это линейка.

Перед началом работы мы настраиваем агрегат. Выбираем орудие, настройки агрегата. Все у нас отрезки, посадка, обработка почвы. Дальше ширина захвата агрегата. У нас 2,5 метра. Количество рядов 1. Перекрытие пропуск. Это как он, э, или прикрывает, нам не надо. Делаем 0. Так, смещение агрегата тоже не надо, он у нас по центре, поэтому стоит 0. Смещение оси 6 метров сзади. И у нас на 6 метров, и у нас 2. Агрегата нам не надо. Находим поле. Уже у нас показывает Какие из маленькой ширины захвата. Дальше мы нажимаем «Работа с полем завершена». Да. Выбираем поле по имени. Клиент 300 Поле. А у нас такого поля не 2,5 два с половиной. осталось только точку отбить, проехаться и можно работать. Ох, сейчас что-то будет. Ну, і відбиває АБ і вже оттуда будемо дивитися і глибину міряти. Загл... Заглублять, заміляти. Добре, добре. Можу зробити більше, щоб не було. бо він следующеї лапи буде йти опять по лапі. А нам цього не треба, нам треба щоб він рядом йшов. Ну і щоб не оставалося ну... ж нічого. Не Ні, ну так, да, ну тут же между лапами расстояние скільки там? Сантиметрів 15, наверное. потому что сейчас нагрузка только на один каток mm -hmm. здесь параллельно и то тоже сейчас не зажимай, а то и будет держать ну я понял больше чем вперед сейчас надо центральным винтом потянуть видишь? Mm -hmm. видишь, mm -hmm. вот задние, задние лапы навели больше чем вперед mm -hmm. то есть он вот так стоит надо коротить, чтобы не было выбираться. И тогда уже смотрится на цель. А прикалки не якобы не надо. <связать> видите, вы знаете, вот. О, видите, да. А ну под 30, да. 30 правильно не обманула линейка пока не собрала сейчас попробуем 35 и 40 все правильно показывать да. 35 Даже же, больше. Да? Ну да, 35. 35. А ну задний. Короче, линейка совпадает. Ну тут аж 40. 20, 20. Это задний, да, залезает? Да. Все равно залезает. Да. Надо еще, да, опускать. Передоп. Пер задний. Задний глубже? Ну, задний получится на 40 опустился. Да, значит укорачивать. І ще надо вин чуть-чуть укоротити. Передні лізуть е мільше, ніж задні. — Укоротити що? Центральний винт? — Так. Да, да. О, бачиш? Серега тільки з більярда проїхав, він перчатках з більярдом. Да. Ну смотри, задній. да? Це задні, це да? Задні. Ну, короче, надо еще опускать. Вот так совпадает, видишь? А яким, як ему тяжело ехать? Цена? на Б2? Да, это на Б2 было. То по разному. Ну, ну и сыро. и то плюс и ж, на 40 лезут, те на 35. Надо чтобы они равномерно лезли. Uh -huh. получается он задом вот так вот yeah. напрягает Сейчас пусть выровняет, на обратном пути 40 сделает. Yeah.

на плавающем стоит? Это когда вот сейчас, когда побег. А, а, а вот сейчас что круто, и навеска поднимается, ну, опускается. Оно должно быть на плавающем. Там и стоит. Она была вниз опущена, а. но не На чому він змістився? На тягах? Не знаю, мавірно. ну все на місці, там стоїть і там сидить. Тіпа закріплений. А попробуй вильнуть так, щоб він вирівнявся. Бо ти коли повернув, він змістився в сторону. 24 километра. 35 сделай, выровняй, чтобы стрелка ровная была. На расход? 29 будет. Ну и прыгает. 26 и стреляет. 28 и 5. 27 и 5. Смотри, 44. Научило говорить. Кто рыбак? Прибряемся. Вот не обработанная, вот обработанная. Глубина получается 37-38. Трактор идет терпимо, расход где-то получается 24 литра, грубо говоря, плюс-минус. Хотя а как, земля влажная, ему идти тяжеловато, ну и рыхлитель тяжелый. А так, результатами довольны. Будем работать дальше.